За последнюю неделю Келси достигла критической точки. Ее малыш вел себя странно, и она отчаянно пыталась найти ответы на свои вопросы. Она поспешно пересекла подъездную дорожку и приблизилась к лужайке своего соседа. Загадка, окружавшая поведение ее сына, занимала ее мысли в течение нескольких дней. Однако, когда она открыла крышку соседского мусорного бака, ее сердце упало. Она сразу поняла, в чем причина проблемы. Поначалу, когда Трэвис начал показывать на мусорный бак соседа, Келси это показалось милым. Она восприняла это как проявление его естественного любопытства к окружающему миру. Однако по мере того, как проходили дни, а Трэвис продолжал стоять у окна, хныча и не сводя глаз с мусорного ведра, первоначальное веселье Келси сменилось беспокойством. На третий день она поняла, что нужно действовать. Испытывая растущее беспокойство за своего сына Трэвиса, Келси поспешно отвезла его к врачу. Она не могла избавиться от ощущения, что что-то не так, как будто Трэвис пытался сообщить что-то важное, но не мог сформулировать это. Келси сидела рядом с сыном в комнате ожидания, и ее охватило чувство страха. В голове у нее проносились мысли. Что, если Трэвис заболел? Что, если она пропустила что-то важное? Она даже не подозревала, что ждет ее в предстоящий день. После 10 мучительных минут доктор, наконец, появилась в приемной и окликнула ее по имени. С тревогой в карих глазах Келси взяла сына на руки и последовала за доктором по коридору. Наконец, в кабинете врача он спросил, что привело вас сюда сегодня. Когда Келси начала рассказывать о ситуации, она заметила странное выражение на лице доктора. Сначала она истолковала его выражение как беспокойство, но по мере того, как она продолжала, она заметила, что морщинка между его бровями постепенно разглаживается. Закончив ее объяснение, он кивнул, делая пометки в своем блокноте. «Доктор, что вы об этом думаете?» – спросила она. Он снял очки, встретив ее взгляд, ободряюще кивнул. «С вашим сыном все будет в порядке, но, возможно, было бы разумно осмотреть это мусорное ведро. Возможно, внутри есть что-то важное». По дороге домой Келси не могла выбросить из головы слова доктора. Что, если он что-то заподозрил? Что, если в этом мусорном ведре действительно было что-то важное? Ее снедало любопытство. Как только они приехали домой, Келси взяла сына на руки. Когда его взгляд упал на мусорное ведро, он сразу же начал показывать на него пальцем. Решив докопаться до сути, она решила провести расследование. На этот раз, придерживая малыша на бедре, Келси закрыла дверцу машины и осторожно пересекла подъездную дорожку. Она огляделась по сторонам, чтобы убедиться, что за ней не наблюдают посторонние, и приготовилась покопаться в мусорном баке соседа. Не обнаружив никого поблизости, она подошла к банке и осторожно подняла крышку. Однако, когда она увидела содержимое, на глаза у нее навернулись слезы. Это было зрелище гораздо более печальное, чем она могла себе представить. Проживающая в Тампе, штат Флорида, Келси Андерсон гордилась тем, что является преданной своему делу и заботливой матерью и женой. В повседневной рутине приготовления пищи, уборки и ухода за малышом, пока муж был на работе, она считала себя краеугольным камнем семейного счастья. Несмотря на то, что роль жены и матери, сидящей дома, сопряжена с определенными трудностями, Келси всем сердцем принимала их ради своей любимой семьи. Она верила, что они живут идеальной жизнью, не подозревая о скрытых за ней недостатках. Каждое утро Келси вставала с постели в 7 часов ровно. После душа она тщательно приводила в порядок прическу и макияж, затем выбирала наряд на день, прежде чем спуститься на кухню и приготовить завтрак для своей семьи. Собравшись за кухонным столом, они вместе наслаждались утренней трапезой, прежде чем ее муж Остин уходил на работу. Оставшись дома одна, Келси приступала к ежедневной уборке. Однако в один, казалось бы, обычный день, разбирая белье, она наткнулась на нечто необычное. Обычным пятничным днем Остин был погружен в работу, в то время как маленький Трэвис мирно дремал своим дневным сном. В это спокойное время Келси обычно разбирала накопившееся за прошлую неделю белье.
Когда она забирала корзины с бельем из ванной и начинала разбирать одежду, ее внимание привлекло странное ощущение. В одном из карманов Остина она обнаружила нечто необычное. Сбитая с толку, она схватила брюки и начала рыться в карманах, чтобы найти маленький, аккуратно сложенный листок бумаги. Она медленно открыла его и обнаружила внутри квитанцию. Сбитая с толку, она просмотрела все пункты списка, но среди них были два, которые привлекли ее внимание. В одном была бутылка дорогого красного вина, в другом – несколько букетов роз. Но для кого, скажите на милость, он их купил? Келси весь день гадала об этом. Обычно он покупал розы и красное вино именно для нее. Она была уверена, что этому должно быть разумное объяснение. Она занималась своими домашними делами, но когда Остин вернулся домой, она сразу же спросила его об этом. «Дорогой, для кого ты купил розы и красное вино?» Но он даже не вздрогнул. Остин поставил портфель рядом с собой и, подойдя к жене, поцеловал ее в щеку. «На прошлой неделе я говорил тебе, что на этой неделе у Тиффани день рождения. Я купил их, чтобы взять с собой в офис», — сказал он. Как только он напомнил ей об этом факте, она вздохнула с облегчением. Тиффани работала у них в приемной, и их компания часто награждала сотрудников дорогими подарками на дни рождения. Все сомнения, которые она испытывала раньше, растаяли, когда она прижала мужа к груди и крепко обняла. У Остина и Келси всегда были прекрасные отношения. Когда они только начали встречаться, у Келси была чрезвычайно напряженная работа, и она постоянно жаловалась ему на это. Зная, как сильно она это ненавидит, он позволил ей стать домохозяйкой, и она всегда была благодарна ему за это. С момента рождения их сына они были ближе, чем когда-либо прежде, но Келси и не подозревала, что это изменится уже на следующей неделе. На следующий день Трэвис начал вести себя довольно странно. Рано утром Келси услышала, как из гостиной доносится хныканье ее сына. Она бросилась проведать его, но не была готова к тому, что обнаружила. Когда Келси вошла в гостиную, она с удивлением обнаружила, что ее сын стоит у окна на входной двери и смотрит в него, указывая на что-то пальцем. Любопытство взяло верх, и она решила взглянуть. Она медленно подошла к сыну сзади и выглянула из-за его спины, но в этом не было ничего необычного. Ее соседка Молли просто выносила мусор. Если бы только она знала правду. Она пожала плечами и, улыбаясь, взяла маленького мальчика на руки, прижимая его к своему бедру. Но когда они отошли от окна, ее сын продолжал смотреть в него. Но это не было одноразовым занятием. В течение следующих нескольких дней каждое утро повторялось одно и то же. Пока она готовила еду для своего сына, он сидел в гостиной, пялился в окно, показывал на улицу и ныл, требуя, чтобы мама посмотрела. Но это было еще не все. Каждый раз, когда она брала его на руки, он закатывал истерику и пытался вернуться к окну. Казалось, он хотел, чтобы она что-то увидела, но каждый раз, когда она проверяла, там ничего не было. С течением дня она все больше беспокоилась о его странном поведении. А разве она должна была о чем-то беспокоиться? Она решила не придавать этому особого значения. Она знала, что дети в его возрасте любопытны, и, насколько она могла судить, он не выглядел больным или у него не было никаких проблем. Но однажды она просто не выдержала. В то утро, когда Остин ушел на работу, маленький мальчик выскочил из дома и бросился к мусорному баку соседа. Келси преследовал его по пятам. Что, черт возьми, на него нашло? Она схватила его прежде, чем он успел открыть дверь, и затащила внутрь, брыкающегося и кричащего. Именно тогда она решила обратиться к своему врачу. Что-то происходило, и ей нужны были ответы. В тот день, пока Остин был на работе, она отвела их сына к врачу, отчаянно надеясь получить хоть какие-то ответы. Но, рассказывая доктору свою историю, она заметила неуверенность в его глазах. Сначала ей показалось, что он выглядит обеспокоенным, но, когда она продолжила, то заметила, что морщинка между его бровями разгладилась. Когда она закончила свое объяснение, он кивнул и что-то записал в своем блокноте. «Итак, что вы думаете, доктор?» Она спросила.
Он снял очки и посмотрел на нее сверху вниз, снова кивнув. «С вашим сыном все будет в порядке, но, возможно, вам лучше проверить мусорное ведро. Возможно, в этом что-то есть». Она кивнула, и в ее голове пронеслась тысяча мыслей в секунду, когда она встала со своего места рядом с сыном. И еще, миссис Андерсон», — начал доктор, — «вам лучше проверить это сегодня, прежде чем завтра приедет мусоровоз». Она кивнула и покинула его офис, но по дороге домой думала о том, что он сказал. Он был прав. Ей следовало проверить, что находится внутри мусорного бака. Поездка, казалось, длилась несколько часов, но в конце концов она добралась домой. Но как только Келси вынула сына из автокресла и он заметил мусорное ведро, он снова начал хныкать, указывая на него пальцем. С него хватит. Наконец-то она решила заглянуть внутрь. Хотя она и не ожидала, что найдет там много интересного, вся ее жизнь должна была измениться. Держа малыша на руках, она заперла дверцу машины и медленно пошла по подъездной дорожке. Она огляделась по сторонам, чтобы убедиться, что за ней никто не наблюдает, и приготовилась заглянуть в мусорный бак соседа. Вокруг никого не было, казалось, что путь свободен. Когда она положила руку на крышку и медленно подняла ее, то с ужасом обнаружила множество букетов роз, а также ту самую дорогую бутылку вина, которую она видела на чеке своего мужа. Коробка была пуста, но там было еще кое-что. На вершине стопки лежала записка: «Я люблю тебя и скучаю по тебе. С любовью, Остин». Испуганная, она могла узнать почерк своего мужа за милю. В тот день, когда маленький Трэвис прилег вздремнуть, Келси сидела на кухне. Ее нос покраснел, а глаза опухли от обильных слез. Все, о чем она могла думать, это роман ее мужа с соседкой. Она прождала несколько часов, но в конце концов услышала, как к дому подъехала машина Остина. В конце концов, она решила встретиться с ним лицом к лицу. Когда он вошел в дом, то был потрясен, обнаружив на столе перед женой увядшие розы, пустую бутылку из-под вина и записку, написанную от руки. Он уставился на нее. В гробовом молчании. Он понял, что попался. «Последние несколько часов я думала о каждом твоем приходе к ней домой, чтобы помочь с сантехникой», — горько рассмеялась Келси. В ту ночь пара сильно поссорилась. Остин умолял ее о прощении, но она отказалась. Последние 10 лет она была рядом с ним, только чтобы узнать ужасную правду. Она больше не хотела иметь с ним ничего общего. К концу ночи он ушел с сумкой в руке. Уже на следующий день Келси позвонила адвокату по бракоразводным процессам. На этом их история любви закончилась. С этого момента Келси пришлось учиться растить своего ребенка в одиночку, но она была бесконечно благодарна ему за то, что он помог ей узнать правду. В конце концов, она научилась двигаться дальше, но никогда не забудет мужчину, который предал ее самым ужасным образом из всех возможных.